все, я думаю, в целом в курсе ситуации в энергосистеме Украины, но давайте соответствующую карту сейчас посмотрим и поговорим про установленные мощности, про передачу электрической энергии, ну и вот про все такое. Ну, собственно говоря, в свое время Объединенная энергосистема Украинской Советской Социалистической Республики была красой и гордостью энергетики Союза Советских Социалистических Республик. На этой схеме красными линиями линии электропередач класса 750 киловольт. Это то, что было освоено конкретно под Объединенную энергосистему МИР. К единой энергосистеме Советского Союза присоединились Объединенная энергосистема Социалистической Республики Румыния, Венгерской Народной Республики, Чехословацкой Социалистической Республики, Польской Народной Республики, Германской Демократической Республики и Монгольской Народной Республики. Это было самое грандиозное инженерное сооружение в истории человечества. В Восточной Сибири начиналось в Иркутской области и добиралось вот куда-то там до Бухареста. Поэтому становой хребет Объединенной энергосистемы Украины – это как раз линия электропередач 750 киловольт. Если конкретно, то все утыкается в Закарпатскую область. Причина понятна. Закарпатская область Украинской ССР ограничила одновременно практически со всеми перечисленными странами. Удобно было. Все остальное классом ниже. Если говорить о том, как обеспечиваются города, особенно мегаполисы, подобные Киеву, 3 миллиона жителей, это крупные подстанции, в обычных случаях минимум 2, класса 750 киловольт. Они принимают достаточно огромные объемы электроэнергии, снижают напряжение до 330, и дальше вокруг мегаполиса кольцом идут подстанции класса 330 на 110 киловольт. У Киева их подстанций 750-330 было 2. Чернобыльская подстанция. Да, АЭС не работает, но на ее территории замечательно разместилась подстанция, которая принимала электроэнергию напряжением 750 киловольт из Белоруссии и из России. Ее ликвидировали по той причине, что в Белоруссии и в России неправильное электричество. Она просто не работает. Есть подозрение, что ее разобрали для того, чтобы были запчасти для Киевской. Киевская – это название подстанции 750-330. Судя по всему, она сейчас не функционирует. Это значит, что можно подводить электроэнергию только на 330 киловольт. Добрать тот объем пропускной способности уже невозможно. Работают подстанция классом ниже, 330-110, из открытых источников понять сложно, но как факт. Внутри города Киева 3 подстанции, они не могут обеспечить город, они для этого не предназначены, они предназначены прежде всего для поставок тепловой энергии. 4-я, 5-я, 6-я киевские ТЭЦ, 4-я имеет отдельное название Дарницкая. С ними, похоже, тоже что-то случилось. Какие-то невероятные события происходят, поэтому и с подачей тепла тоже серьезная проблема, о которых нам, по крайней мере, украинские телеграм-каналы вовсю рассказывают. А давайте видео посмотрим, кстати, к вопросу о... Ну, у нас же обычно... А почему все не уничтожили? Почему все не разбомбили? Давайте видео глянем. Как раз Запорожская 750 киловольт. 750-330, да, вот ее площадь. Вот. Это вот ее площадь, это вот часть ее, это один из объектов. И вот обратите внимание, просто размер этой подстанции. Вот. Почему, как это у нас обычно, почему вот все и сразу не сделали? Ну, вопрос, насколько сделали. Самое ценное имущество на подстанциях 750-330 соответствующий трансформатор. По одному на каждую фазу. Изделия в последнее время стали значительно меньше по весогабаритным характеристикам. В длину 10 метров, в ширину 7,8, высота 5,8. Вес без масла 147 тонн. Средняя стоимость с доставкой на место и с монтажом порядка 8,7 миллионов долларов США. А что за масло? Что это за белое масло там такое используется? Когда горит, оно черненькое, но дело не в этом. Нет, надо, просто что за масло, зачем оно? Для охлаждения необходимо.
50 тонн добавляется, поэтому, когда мы видим большие столбы черного дыма, это оно, масло. 50 тонн есть чему гореть. Тут это еще одно накладывается, поскольку сейчас идет бурное развитие ВИА, запросы на сетевое оборудование есть повсюду, и в Европе, и в Азии. Минимальное время изготовления вот такого автотрансформатора 750 на 330 1,4 года. То есть та проблема, которая возникла у Киева сейчас, в следующем отопительном сезоне ликвидирована тоже не будет. Это так, что касается электроэнергии. Но, заметьте, Украина продолжает не только импортировать, а она импортирует, понятно, электрическую энергию, но и экспортировать ее. Давайте глянем на соответствующую схему. Это НСОЭ нам рисует, это, Ассоциация компаний и операторов объединенных энергосистем Европы. А вот, синенькие – это импорт, зелененькие – это экспорт. Это буквально 24 января. Но, прежде чем мы перейдем, давайте глянем, что было 23 января. Вот. А 23 января были поставки еще и в Венгрию. Это, опять же, мы демонстрируем для того, чтобы объяснить, почему призывы, в том числе наших некоторых крупных телеграм-каналов к Венгрии. А почему вы не обрубите поставки электрической энергии на Украину? Вот быстро возьмите, обрубите, она тогда будет себя хорошо вести. Не работают, потому что Венгрия не только экспортирует, но и импортирует, как и Словакия, кстати, электрическую энергию с территории Украины. И хорошо, что здесь есть числа, позволяют размышлять и дальше. Действительно, с 2022 года Объединенная энергосистема Украины синхронизирована с центральноевропейской. Объем перетока столько, сколько позволяют линии электропередач. Позволяют они на день сегодняшний 2,4 гигаватта. Здесь вы видите данные в мегаваттах. Если сложить, получится значительно меньше, чем 2,4. В Европе морозы. Я так не останавливаюсь. В одно слово, Европа много не даст. У нее самой холодно. И, конечно, больше всего радует нижняя синяя стрелка из Молдавии. Из Молдавии не идет ничего. Ноль. Это такая Молдавия, которая не Молдавия. Это не Молдавия. Больше того, это и не Приднестровье. Что касается Одессы, город важен, поскольку там огромное количество портов. Внутри города одна электростанция мощностью 68 мегаватт. Население в Одессе, напоминаю, более 1 миллиона человек. Сделано это было потому, что в советские времена на линии, разграничивающей советские республики, вообще никто внимания не обращал. Основной объем поставок электроэнергии шел из города Тирасполя, с Днестровской ГРЭС. Отключая транзит российского газа в Европу, отключили и ГРЭС. В Приднестровье, напомню, уже второй отопительный сезон в режиме ЧС проходит, работают только угольные блоки, поставка электроэнергии идет только внутрь Приднестровья. Поэтому вот эта синяя стрелка – это миф. На самом деле поставки идут транзитом из Румынии. Это не Молдавия, это Румыния. Почему приходится поставлять в обратную сторону? Потому что в обычных случаях Румыния поставляет излишки электроэнергии, образующиеся на ветряных и солнечных электростанциях. Сейчас с ветряными и солнечными электростанциями как-то так себе. Излишков особо не наблюдается. Благодаря тому, что провода целые, да, можно поставлять транзитом через Молдавию, но Молдавия своей электроэнергии не добавит, можно напрямую из Румынии. Итоги вы видели. 500 в одну сторону, 160 в другую. Вот то, что дает Румыния. То есть этого заведомо не хватит. Ну и давайте в завершении этой темы расскажем о том, сколько там электрической энергии может вырабатываться, сколько нужно электрической энергии, потому что у нас зачастую некритично транслируют заявления украинской стороны о том, сколько у них осталось электрической энергии, сколько всего повреждено. Если им верить, то за последние года 3,5, собственно, удары по энергосистеме начались осенью 2022 года, у них вообще уже ничего не должно было остаться. Там то половину уничтожили, то треть уничтожили после половины, то опять половину, то 2/3. И вот это вот скачет. Ну, Миндичу на аренду лежаков на пляжах Израиля вполне хватило. Ну, нет, мы за него
не сказать, что рады, но что-то такое мы и прогнозировали, сидя в этой студии, притом еще пару лет назад, что, скорее всего, окажется, что какие-нибудь люди на Украине из числа руководства, знаете, ручки засунули, ручки высунули, а к ручкам что-то прилипло. Но это, разумеется, было просто злословие. К тому, что, конечно, Европа прилагала максимум усилий для того, чтобы финансировать как раз энергетику. Там вроде как и передвижные электростанции должны быть, и бензиновые генераторы. Они то ли есть, то ли нет. По слухам, летом еще запускали, например, в Киеве 70-мегаваттную на дизеле электростанцию, причем она и обогрев должна была давать. Кстати, где она? Почему в Киеве мерзнут? Да-да, рассказы о том, что... Давайте так. По ситуации на конец 2021 года на территории Украины было порядка 55-56 гигаватт. Это установленная мощность всех электростанций. Притом мы, заметьте, сейчас говорили в основном про электросетевое хозяйство, потому что кроме того, чтобы произвести электричество и тепловую энергию, их надо еще доставить. С доставкой происходят некоторые проблемы. Однако, когда, опять же, у нас в том числе начинают говорить, смотрите, если половина, значит, было 55, значит, сейчас 27,5. Нет, потому что сейчас на территории подконтрольной Киеву находится порядка 40 гигаватт. 40, 41, в зависимости от того, как мы будем ветровые и солнечные электростанции считать, они там тоже есть. Около 40 гигаватт. С тех пор, как политическая карта Украины стала контурной, изменения происходят в разном темпе. Например, Запорожская атомная электростанция стоит на месте, но в то же время она уже не принадлежит Украине. И это не только Запорожская атомная электростанция касается. Это касается всей энергетики всех 4 областей, разумеется, они теперь российские. Правда, не все работают. Это правда. И, собственно говоря, и на той стороне далеко не все 40 гигаватт работают. А нужно Украине, точнее, подконтрольной Киеву территории, нужно порядка 19 гигаватт в пике. То есть это не всегда нужно именно 19 гигаватт, а в пике, пиковое потребление 19 гигаватт. И то, можно кого-то отключить, если 19 гигаватт нет. Однако эту электрическую энергию надо еще доставить, и для понимания масштабов. Потребление электрической энергии Украины образца 2021 года было порядка 150 миллиардов киловатт-часов, а потребление московского региона, одного московского региона, то есть Москва и область, 125 миллиардов киловатт-часов. То есть Украина – это довольно скромный потребитель электрической энергии, и стал он еще более скромным. И нам тут пишут. Говорят, что точно выводят из строя энергосистемы, которые работают на ВПК. Надо все потушить, так как невозможно сортировать. Разумеется, невозможно сортировать. А как? Если к этой подстанции присоединены какие-то другие потребители, а подстанция вышла из строя, значит, и другие потребители будут сидеть без электроэнергии. Что касается Киева, Харькова, других крупных городов, то напомню, что к первой группе потребителей, которые должны иметь электроэнергию, всегда относятся критические. К критическим относятся водоподача, водоотведение. Надеюсь, под словом водоотведение вы понимаете, что я имею в виду. То, что по весне, когда растает... Принесет дополнительные сложности, так скажем. А судя по всему, с водоотведением в Киеве проблемки возникли. А это значит, что первую группу тоже отключили. А первая группа потребления, вне зависимости от времени года, времени суток, состояния войны, отсутствия войны, должна иметь автономное питание. Те самые дизельные электростанции. Если у вас, паны и панове, не уходит вода, и вы не можете подавать холодную воду, значит, вы забыли туда привезти дизельное топливо. Или вы умудрились украсть дизельную электростанцию. Или она куда-то ушла по своим делам. Скорее всего, сама убежала. Кстати, что самое интересное, мы, опять же, на протяжении как минимум 2 последних лет в этой студии говорили о том, что да-да-да, сейчас будут доклады о том, что привезли мобильную генерацию, но далеко не вся эта мобильная генерация будет установлена там, где надо. Потому что можно будет сказать, вы знаете, был склад. Склад этих электростанций, в него попали. Просто разметало по округе. Ни единого атома не осталось. И как бы мы ни относились к Златоусту, который возглавляет город Киев, его призывы к населению, у кого есть возможность найти теплое место, уходить из города, оно соответствует ситуации. Это совершенно адекватно. Потому что касается водозабора,
то 70% воды для города Киева – это любимая река Днепр, а 30% – это 482 артезианских скважины, которые тоже нужно обеспечить работой насосов. В условиях зимы и каких-то неопознанных летающих объектов это фронтовая операция – обеспечить топливом 482 точки на территории города. Так что... Ну и опять же возникают вопросы о доступности дизельного топлива, о завозе дизельного топлива, о возможности хранения дизельного топлива, потому что вы же не прямо из цистерны с железнодорожной станции будете это дизельное топливо доставлять. Вы где-то будете его хранить. Упирается в работу Одесского порта. Мы не случайно про Одессу вспомнили, потому что все, что у Одессы сейчас есть, это генерация внутри города 68 мегаватт на население, на порты. Может быть, конечно, в портах стоят какие-то автономные дизельные электростанции, но у нас одна из российских компаний приступила к модернизации украинской объединенной энергосистемы. Компания называется «Генштаб». Я думаю, что самые свежие новости, у кого есть возможность задать вопросы, задавайте. Модернизация идет полным ходом. Так, спрашивают нас. Вопрос такого космического масштаба. Какие наши самые сильные стороны в энергонезависимости? Какие прорывы? Смотрите регулярно нашу программу. Когда прорывы случаются, мы о них тут же докладываем. И в том числе и о проекте «Прорыв». Да, тут без кавычек, поэтому мы пока о нем не будем. Но в том же вопросе. Почему? Да, кстати, вопросы, замечания, предложения можно нам задавать вот с помощью вот этого QR-кода, который вы видите в углу экрана. Так вот, почему Китай отказался от нашей электроэнергии, с чем это связано и как повлияет? Мы производим почти, подчеркиваю, 1200 миллиардов киловатт-часов. Китай в пике импортировал из России 4 миллиарда киловатт-часов. В 2024 году он импортировал 0,9 миллиарда киловатт-часов. Вот, после этого я передаю слово Борису Леонидовичу, и он расскажет, на что это и почему он перестал импортировать. Предварительные итоги 2025 года 0,7 миллиарда киловатт-часов. Нам не хватает электроэнергии в Восточном федеральном округе. Спрос на нее растет в несколько раз быстрее, чем на всей остальной территории России. В соответствии с действующим законодательством новые электростанции будут построены потом. Может быть, половина, если повезет. Все. Комы прошли, комы не прошли. Комы не прошли. То, что прошли конкурсные отборы мощности на строительство ВИЭ, почти 1,5 гигаватта солнечных ветряных электростанций, это, конечно, невероятно хорошо. Энергобаланс будет восстановлен. Для тех, кто не в курсе, на всякий случай напоминаю, что из всего объема первичных энергетических ресурсов, используемых внутри России на генерацию тепловой энергии, уходит 2/3. Средняя температура января в Амурской области минус 32 градуса. В Еврейской автономной области минус 34. В Приморье там теплее, там море, там минус 27. Внимание, вопрос. А что с тепловой генерацией? Да, все в порядке с электрической. Но вы знаете, если в цеху минус 10, работать там тяжело, даже если у вас есть электроэнергия. И ваши сотрудники возвращаться домой в холодные квартиры тоже без большой радости это делают. Ответ колоссальный. Построим котельное. То есть мы отдельно строим электростанции, отдельно котельное. А это эффективно. Это мы же знаем, если разделить все, то оно начинает работать лучше, чем когда оно все собрано в систему. Это кто еще? МакКоннелл, Брю и лично Чубайс завещали. Но это уже отдельная тема. Так, нам тут задают потрясающий вопрос. Это не над вами, уважаемый зритель, поиздеваться. Просто сам по себе вопрос, что Белоусов с командой счетной палаты проверяют компанию «Газпром» на убытки и неэффективность трат. Это правда? Это фейк? Как министр обороны может проверять компанию «Газпром»? Мне кажется, в общем, вы только что сами ответили на свой вопрос. А те места, где вы видите эти чудесные заявления, к ним надо присмотреться чуть внимательней. И к тем людям, которые это пишут, надо присмотреться внимательно, хотя Сергей Викторович Лавров о них уже все сказал. А так, задают нам вопрос, который я бы переадресовал, если у уважаемого зрителя будет такая возможность. Этот вопрос надо задать жене бывшего министра иностранных дел Украины. Фамилию не буду называть, потому что не знаю, он у нас, надо к нему какие-то добавлять, что он там проклятый в веках или не надо. Вот вопросы касательно специфической продукции, которой эта женщина предлагала всем обогреваться,
ей, пожалуйста, задавайте. Наверное, она, как возможно, и бывший министр иностранных дел Украины, большие специалисты вот именно в этом вопросе. Мы как-то не в курсе. Так. Какая-то информация по Алчевску у нас есть? Алчевску. Только то, что там большая проблема, то, что власти прислушались, выдвинулись, а дополнительной информации, к сожалению, нет. Был бы рад, если бы кто-то подсказал, где ее искать. Скажите, а решение не долбить украинские трансформаторы в 750 киловольт политическое или боимся ответом по нашим таким? Ну, во-первых, долбят, не долбят, но что-то прилетают, из строя не выходит. И что-то ломается. Просто был момент, когда такие трансформаторы производились в самой Украине, в городе Запорожье, но сейчас не производятся. А это эффективно, потому что всегда можно купить за рубежом. Так, какова судьба американского ядерного топлива на Украине? Ну, там, где оно штатно поставлено, в активные зоны реакторов южноукраинской и Хмельницкой атомной электростанции работают совершенно исправно. На Запорожской их извлекли, они в бассейнах выдержки. Новое топливо для реакторов ВВР-440 в Ровенской атомной электростанции, пока еще должно работать без изъятия. Совсем недавно поставили. Нареканий со стороны Энергоатома нет. Нареканий со стороны многоуважаемого МАГАТЭ тоже нет. Всем хорошо? Всем хорошо. Да.